Ай, Дима. Сейчас все чистое будет. У меня вот 3 сына. Данил, Ярослав, Ваня. Я с мужем и свекровь, мама. Там еще и дед был. Все вместе жили с дедом. Все молоко любим. Я тоже холодное. Без молока нельзя. Как говорят марийская пословица, если в коровье хвост в ведро попал, все на столе будет. Жарко стало. Я вот с Алешей, с мужем, не была знакома. Они, видимо, узнали, что в соседней деревне есть девушка после училища, работает в школе, я в школе работала. И приехали. Я выхожу, смотрю, сваты приехали свататься. Потом нас, как молодых, на веранду выпустили поговорить. Вот я говорю, не пойду, а Алеша говорит, пойдешь и все, пойдешь. О, молодой, высокий, блондин, голубоглазый, понравился. 17 лет живем. Недавно 17 лет справляли. У меня сестренка также замуж вышла. Ладно, колхоз был бы. В колхозе можно было работать. Раньше получал 2 тонны зерна получал. Сейчас ничего не... Шабашка. Сходишь, в лес съездим, дрова готовить, бревна на баню, на что? На продажу. И с этим тут работаем. Ладно, ушел. Марийцы – это люди, которые разговаривают на марийском языке. Есть еще какие народности? Удмурты. Мы вот марийцы, которые живем в Удмуртии. Мы коренные жители. На данный момент мы коренные жителями считаемся, да? А раньше марийцы откуда прибыли? Исмаил. Как называемся мы марийцы? Которые населяем в Удмуртии, в соседнем Татарстане, Башкирии. Какие мы марийцы? Луговые. Нет, мы не луговые. Какие? Коренные. Восточные марийцы. Начал угасать марийский язык. У марийских родителей дети по-русски говорят. Даже если понимают, они по-русски отвечают. Но сейчас, наверное, потому что видят телевидение по-русски, должны понимать компьютер. Они уже, наверное, думают даже по-русски. Не жестковатый получается какой? Других марийцев, допустим, даже соседних марийцев, которые живут через 12 километров. Это вот важно сейчас помнить. А с желтой грудкой как называется птичка это? Синичка. Синичка. А как по-марийски будет синичка у нас? Киса-каек. Скажи, киса-каек.
Киша кайк. Киса кайк. А с красной грудкой как птичка называется? Снегир. Снегирь. А по-марийски? Эрш. Эрш. Нынешнее вот это население, которое сейчас живет, приехало 300 лет тому назад. 3 деревни только. Вот Усть-Сакла возле Каракулина, вот это Быргында и Ныргында только остались. Инородцами их считали. Они в такие места селили, чтобы их не очень-то видно было. Где овраги, где чего, но чтобы вода была. Тут же вообще лес был непроходимый. Ну и вот они решили в таком месте скрыться, чтобы не сразу их находили. Ожноводон переша шинжаш коштотилен да окшокто чай. Олар миндеке мертак толот, тачат толда миндеке. Минешке так шинжимашак көр, миндеке мертак. Телевизор койле сарлан коштона. Сарлан коштона. Тула тукели соны пашам итале. Меня кошкудем де пишиматте сюаш күштентиле. Дотор шобочум түрлаш толашшым. Порно бочкана иле. Маша дек мишичма. Маша таганлакын пеш түрлас. Маша деке ого, Маша миндуррак иле. Таняш деке мийне. Таняш дейни пидинна бара юрадыр подароклар. Кая Смотр коеш. Пештара алтышым. Бара менин кочам еще, тебе yoндалым onu кажлан пиде. Меня он день шинжешим кузей тудышта. Хожну готсы пагатым, шарнатташ гына кодын. Минят тебенде шонге мамчай, бисли имат темешим. Ай, нужно бар мугань мурлакым муратуммаш. Можно некогда или это Мена навай пеш мурабара иле. Куэрлаш дешек Костыны өдөр качым ужатен. Куэрлаш дешек костыны качым ужатен. Кузе мура иле бра? Шален Ногалина жата шинчен огыл качыжат. Алаты демашымашым тиморешланат ийын. Алаты демашымашым тиморешланат. Традиции наших предков мы стараемся сохранять. Что-то видели, что-то делали, вот это мы все делаем. У меня сын женился, у меня сноха вот мне подарила платье, фартук, комплект, платок, чтобы все в комплекте это было. А потом, когда ребенок рождается, в знак благодарности, то, что у меня сын такое-то подарил мне внучку, тоже платье. Вот это на рождение ребенка у меня подарено. Это платье, фартук и платок тоже на рождение ребенка. Это все. Потом на эти платья мы еще дарим кузюк, называется, живность. Кто что может. Всем родственникам дарят. Вот у меня родня очень большая, родственников много, братьев, сестер. Нас 5 сестер и 3 брата, да, плюс еще жены. Им всем по платье, фартуку, всем вот это сноха дарит все. А взамен они ложат кто живность, кто поросенка, кто овечку, кто бычка, кто рой пчелиный, ну кто что может, и еще деньги. У нас на свадьбе сколько? У нас 15 баранов только надарили. 3 поросенка, это вот они вот такие потом выросли все. Индюша, пчелиный рой 2, это вот очень много, еще и не припомню все. Этот обычай надо все одевать. У нас такой старинный марийский обычай это. Бабушка, мне 77 лет уже, все хожу вот.
головной убор, это от комаров до туда защищают, да тут внутри ничего нету там. Тут вот только вату поставили, все, а тут ничего нету. Сами ткали, сами шили, вот такие материалы, вот сами ткали. Вот такие материалы, все сами ткали. все. Раньше также ходили по деревне и на работу также ходили. Раньше терпели. Только как вот замуж выйдешь, уже все это все надевается, и платок вот так надевается. И платок не снимали ни разу. После бани или чего-либо сразу вперед всегда в платках ходили. Вот так перемешаем. Что за... Ой-ой-ой. А ты шишка. А что дома сидеть вот? Я тоже думаю, не буду ходить в ансамбль. Без а потом, друга, а что я буду делать? Конечно. А потом, не, скучно, говорю, буду ходить все равно. Сейчас. Сейчас угольки будут, и будем печь лепешки. Угольков-то нету ведь. Нету, что Все равно это будет. Греется. Одно. Вот, не знаю, как уж, чтобы красивее, чтобы быть. Красивый Вроде кто бы. видал. Ну, Красивая видно. вот так, раньше вот так делали. Что, мне уже 77 лет, да что старуху-то фотографировать до сюда? Вот так. Я так хожу всегда. Вот так красиво. Вот так хожу. Проржавел туда. Землю копал ведь. Дядю Володи попросишь. У него есть. У соседа. Есть у него. Как не даст? Он не поедет все равно. Он на рыбалку иногда только ездит, когда Ижевские приезжают. Вон, у Ярослава болезнь. Ему только дай на рыбалку, все, больше ничего не надо. А весной этот я на острогу только хожу. Артель был, сейчас нету, сейчас частные только ловят. По 100 рублей ведь продают. 120 Килограмм. рублей килограмм. Я не ходил. Да, Кирилл, рыбачить такой. Когда мне рыбачить? Я целый день дома сижу. Целый день дома, ага. Дома сидишь. Слова. Никогда не копнули. Вот переводи говорят. Вот сейчас вот у многих, видишь, газпроводят печку ломать. Зачем печку ломать? Да. Печка, хлеб печем, пироги, Надеяться так шанги стряпаем, и выпечку ставишь, и там рыбу да что ставишь, запеканки делаешь. Нам тоже есть печь, тоже Без печки не, без печки не хорошо. Без печки не как красиво. это в деревне жить? Вкусно. Я дала жажды чернёда. 힘드나 공배에 마도게 시간 몰라 몰래 맹해라 나 들어가게
спекливей. Утром Пекла 2 часа стояла. Ох, Надя, кай шинжалым пыштенна. Шинжалло. Зато Молодцы. Жену отправляем на рыбалку специально. Дома я останусь. Костян, да ты узнал, да? Блин, специально с Ижевска приехал. привези. Я хочу поймать. Бушал еду, а не туда. Вторая рыбка. Ну, думаю, это от дедушек, наверное. У мужа вот отец, у меня отец рыбаками были. Сейчас у меня тоже заядлый рыбак, отец. От него, наверное, передалось. Второму сыну вот. Данилу цветоводство передалось от дедушки, от Алешиного отца. Он цветовод любил. Ване, наверное, что-нибудь откроется, вырастет. Какой-нибудь талант от деда, какого деда передалось. Он рисует хорошо, тоже как дед. А Ярославу передалось вот рыболовство. Он очень любит рыбачить. Ему только слово о рыбе скажи, он сразу же начинает собираться. Лежу на рыбалку. Есть. Под воду танкеры ушли. Так, Василий, ты помнишь, тоже 1 год напротив деревушки. Чуть выше сказали. Чуть выше, да? Да. Ага. Это нефтяной танкер утонул. И после этого вообще, как будто ногами все черно-черно, все. И никакой там рыбы, никакой живности не было. А потом это уже через сколько лет, приблизительно около 15, да?
20? Ага, 15-20. А так что, сейчас ничего не осталось абсолютно. Ну, раньше ведь так не губили. А сейчас так, что, сколько бригад? Сколько губят? Сколько сетей вставляют? Так у нас ведь кама такая маленькая была, и течение капитальное, слишком большое течение было. И вот до половины камы заходишь, ну вот, здесь мы так купались, так, заходим, все по половине только так, заходишь, раз, ну немного такой обрыв, и все, ага, провалился. А рыбы-то, ой, прямо так мы видели, как, ну такие белух. Так это течение вносит. Ну, рыбы полно было. С дальних район ведь только на этом и жили. Вот. В основном, смотрите, какие были они. Так они лесные, так это черемис говорят. Черемис, кто такой черемис? Это если перевести на русский язык с латинского. Так, звучит так. Лесные воины. Они лесными воинами были, эти черемисы. Занимались сельским хозяйством, охотой и рыболовлей. Так, в основном у них было такое занятие.